Не смешивайте мед, если вы хотите остановить кашель. Этот напиток настолько эффективен, что всего одна чашка успокоит кашель и боль в горле, прочистит систему, очистит легкие и улучшит пищеварение. Вот как его приготовить. Очистите и нарежьте куркуму на кусочки. Далее нарежьте 3 зубчика чеснока, как показано в демонстрации. Затем добавьте чайную ложку порошка имбиря и щепотку черного перца, что увеличит эффективность этого средства на 2000%. Наконец, выжмите лимоны и отставьте сок в сторону. В кастрюлю добавьте все подготовленные ингредиенты. Готовьте на сильном огне и дайте кипеть 10 минут. Процедите смесь. Добавьте отставленный лимонный сок, и все готово. Как принимать? Пейте по одной чашке этого средства дважды в день в течение 1 недели. Вы можете добавить чайную ложку меда для сладости. Через неделю ваш кашель исчезнет, боль в горле пройдет и дыхательные пути полностью очистятся. Ставь лайк и делись с друзьями. Еще больше секретов я выкладываю в свой телеграм-канал по ссылке в описании профиля.